нет потому что эх, количество людей которые у нас в интернете сейчас в основном молодежь а молодежь сильно революциями не занимается поэтому ну я считаю что это больше как бы для пожилых людей именно так ну что достаток есть людям как бы работа есть и тех и те у кого нету работы интернета тоже наверное нету если честно, да. Она как бы уже на данный момент происходит. Если конкретно говорить, то люди перестали так часто смотреть телевизор. И все больше времени, даже молодежь, ну даже уже поколение наших родителей, даже бабушек, больше времени уделяют интернету. Ну, лично мое такое мнение. Да, абсолютно верно. А, а чем так, так? так они в основном рождаются. Ну есть слабый пример, когда, например, определенные люди которые настолько в вконтакте создали пушку буквально полгода назад о том что контакт это зло это все эти приколы с, ФС... с ФСБ там все э, собирают досье и собиралась определенная акция чтобы 1 марта э, абсолютно там большинством каким-то количеством просто взять и удалиться с контакта а чем не революция маленькая да? Нет, наверное. А чего? Ну, не знаю. За Наталью Новелюду? Да. да.